Там проблема нашего большего водопроводно-канализационного хозяйства. На сегодня около 160 участников. Работа с частотным преобразователем, разму, работа двигателя на задвижку, то есть там, где мы душим давление. После прямо можно экономить. Водоканалы и э, мы относим к промышленности и какое оборудование здесь можно, о каком оборудовании можно говорить. Опять же, если, более говорить, на бюджетных, скажем, вариантах, если говорить основные. о политике ценообразования, то каждая страна, каждое представительство строит свою политику в зависимости от рыночной ситуации. Особенностью площадчика является то, что есть архивы, есть множество коммуникационных модулей, которые позволяют и как по радиоканалу, так и по GCM, GPRS передавать данные. Типовые решения с использованием протокола МБАС. Это как бы можно в квартире установить и подключить туда к теплосчетчику водосчетчики. И все это собрать по всему дому, эту информацию передать на сервер. Понимаете, реально в Украине ничего не производится, значит нету ни электроники, уже нету комплектующих. Ну вот я вам говорил, теплосчетчики, которые мы сами как бы собираем, но все равно комплектующие европейские. Вот единственное, что у него есть характеристики, которые мы можем реализовать и адаптировать для нашего рынка, потому что, к сожалению, европейцы у них все-таки другие требования, и не всегда их приборы соответствуют нашим требованиям и нашим условиям эксплуатации. Это надо всегда учитывать. Мы обеими руками за то, чтобы количество отпущенной нашей воды, оно измерялось приборами учета на всех стадиях. И на сегодня вот создание системы автоматизированного управления, это по сути у нас пример первый на Украине, именно таком видеокомплексом. Система автоматизированная, она позволяет именно обеспечить наибольшее соотношение качества цены Мы достигли очень серьезного уровня экономии, и задача этой системы состоит именно в том, чтобы при качестве услуг, которая идет ну, на пределе, скажем так, соотношения качества и цена, обеспечить их постоянство. Вот эта система позволяет именно это делать. То есть мы общими усилиями достигли, сократили в два раза расход электрической энергии, мы это зафиксировали, и сейчас вот всеми силами пытаемся найти дополнительные пути экономии и обеспечить то, что мы достигли раньше. Сейчас, понимаете, все главное будет заключаться в том, все производство на инвестировании. Но правительство не вкладывает доллары в развитие тех ферм. Вот предприятия, которые ну, зарубежные, которые представлены в Украине. Там вот здесь есть и Висман Украина, там вот и Шнайдер Украина, там и другие. Я вам скажу, они очень много сделают для Украины. Во-первых, они создали много предприятий наших, отечественных предприятий в разных городах. Они обучают э, людей и, э, ну, учат их создав... создавать малые предприятия. Сегодня предприятия многие идут попроще. По простому такому способу закупить и на склад положить. Нет, оно должно быть внедрено и в конце года, а когда они отчитываются, что в итоге мы получили. У нас есть критерии, под которые мы подготавливаем предприятия. Скажем, у них сегодня есть потери 35%. Ребята, вам надо достичь 30%. За год, естественно, никто не снизить на большие проценты. У нас есть энергозатраты, то есть питомные вытраты электроэнергии тоже должны входить в норматив. Вот это те показатели, под которые мы их подгоняем. В том числе и оснащенность нашими приборами учета, как коммерческими, так и технологическими. Потому что сегодня то, что они нам дают отчетность без приборов учета, это теория. Это так, можно посчитать, знаете, разными коэффициентами, по-разному дать отчет. А когда есть прибор учета, показывает четко, сколько взяли, сколько подали, сколько реализовали.